по мотивам сценария Алексея Лебедева. Энергия храпа. Уборка – дело хорошее, а главное, невероятно увлекательное. Чем больше беспорядка, тем больше в нем всякой ненужной всячины, которая мгновенно превращается в очень нужную вещь, стоит только положить ее на очень нужное место. Ежик знал толк в уборке, поэтому убирался крайне редко. Ждал, когда всячина поднакопится до тех пор, пока ее можно будет всласть поразбирать и пораскладывать. Всячину он обожал, всячину он коллекционировал, а Крош помогал ему составлять и разбирать эту феерическую коллекцию. За компанию разборка и уборка шли веселее. Слушай, сколько у тебя ненужных вещей? Это все нужное. Крош достал садовый шланг и полил из него пыльный шкаф. Открыв дверцы шкафа, он достал оттуда трубу. Это нужно? Конечно. Понятно. Крош тут же проверил находку на нужность. Дунул в нее изо всех сил. Из трубы выдался зеленоватый паучок, а сама труба, испуганно дернувшись, выпала из рук Кроша прямо в ручей. Конечно, трубу было жалко, но следующая находка оказалась куда интереснее. Это был ночной горшок. А вот это? Обязательно. И тут внимание Кроша привлекла интересная вещь. Ух ты! Ежик растолкал выбивалкой висевшую в воздухе пыль и, напряженно предчувствуя очередной сюрприз, подбежал к другу. Чего там такое? Во, чего нашел? В лапах у Кроша блестела электрическая лампочка. Ценные вещи часто прячутся в странных местах и еще чаще забываются там. Лампочку ежик выпросил у Пина для коллекции электровсячины, но потерял 4 месяца назад. Хорошо, что она нашлась. Давай засветим. У тебя есть электричество? Чего нет, того нет. Побежали к Пину. У него оно точно есть. И друзья побежали к Пину за электричеством. Пин тоже был коллекционером. В его голове хранилась целая коллекция очень простых, но гениальных изобретений. И в данный момент одно из них проходило полевые испытания. Железная полубочка-полупечка специальными хваталками загребала все, до чего можно было дотянуться, тщательно распиливала их железнозубой пилой на дрова и тут же сжигала их внутри себя в печке. Дрова горели хорошо, поэтому Пин был крайне доволен. Он стоял невдалеке, что-то сосредоточенно бормотал и огрызком карандаша делал пометки в тетрадь. Ух ты! Ой, что это? Так, пустячок. Вечный двигатель. Потребляет дрова, превращает их в энергию и, пожалуйста, может, снова потребляет дрова. В этот момент вечный двигатель поперхнулся куском свеженайденного дерева, закашлялся искрами и с досадой попытался отобрать у Пина его тетрадь. Чтобы спасти расчеты, Пин вцепился в тетрадь и не отпускал, пока у нее не оторвалась обложка, тут же отправившись в печь. На оставшихся листочках Пин тут же подправил кое-какие формулы и в восторге закрыл глаза. Крош был поражен. Но ежика сбить с толку было не так легко, как его наивного друга. Стараясь держаться на расстоянии от двигателя, он поинтересовался. А электричество оно дает? Нет, ничего не дает, только берет. А зачем тебе электричество? Во! О, замечательный экземпляр! Лампочка, один момент. Крош и ежик знали Пина давно
и были совершенно уверены, что он что-нибудь напридумает. Чего-чего, а винтиков в его голове было предостаточно. Там было даже несколько болтиков. Именно поэтому Крош с Ежиком так и не поинтересовались у изобретателя, сколько еще минут будет работать вечный двигатель и как он выключается. А если в вечном движении потребуется перерыв? Не прошло и 3 секунд, как из ангара самостоятельно выехало гениальное изобретение номер 54. А за ним выбежал Пин. У изобретения были пропеллер, провода, колесо, потом еще одно колесо, а рядом совсем маленькое колесико. И, что самое главное, красивый патрон для лампочки. В общем, правильное было изобретение. Бита энергию ветра превращает в электрическую энергию. Ветер дует, лопасти крутятся, лампочка горит. Он ловко вкрутил лампочку из коллекции ежиков патрон. Крош внимательно посмотрел на лампочку, но ничего не увидел. Тогда он взял очки ежика и посмотрел на лампочку в очки. Но лампочка все равно не горела. Ничего у тебя не горит. Ветер не дует, лопасти не крутятся, лампочка Не горит. А может, без ветра обойдемся? Крош принялся самосильно раскручивать пропеллер. Пропеллер оказался старым. Он любил покой и сам вращаться не хотел. Но Пин умел оживлять и даже как-то вдохновлять старые механизмы. Он достал из-за пазухи лейку с машинным маслом и накапал в пропеллер 7 капель. Потом подумал и добавил еще одну каплю. Крош снова крутанул лопасти, и тут неожиданно для всех лампочка загорелась. Лампочка горела, лопасти вертелись, пропеллер работал, все наконец получилось. Ну просто какое-то изобретательское счастье. Но в этот момент куда-то пропал Крош, только что раскручивавший этот пропеллер. Пин с ежиком оглянулись вокруг, но Кроша рядом не было. Какая компрессия! Лопасти начали крутиться медленнее, и Крош как-то сразу нашелся. Оказывается, он просто забыл вовремя отпустить лопасти. Крош еще немного покрутился на пропеллере, а потом, сорвавшись с него, взмыл в небо. 2 раза облетел Пина и неожиданно приземлился прямо на ежика. Ежик оказался колким, поэтому Крош быстро с него соскочил и с воплями ускакал в кусты. Лучше с ветром. А где ветер-то? Ушел, не волнуйтесь, земля круглая и когда-нибудь вернется. И Пин снова занялся своими изобретениями. Оставшись одни, Крош и ежик задумались о том, как же добыть столь нужное электричество. Именно в этот момент Крошу и пришла в голову невероятно простая идея. Майн год, хищник, заборен капут. Придумал! Мы прокопаем дыру насквозь земли, и ветер вернется по этой дыре обратно. Ежику ничего не оставалось, как согласиться. Хотя эта идея, подумал он, могла бы быть и погениальнее. Но самое неприятное заключалось в том, что Крош мог придумать еще несколько не менее простых идей. А нужно было еще успеть поужинать и вовремя лечь спать. И друзья начали копать. Не успели они выкопать и половину, как на краю ямы появилась совунья. Вы что там делаете? Мы копаем дыру, чтобы когда ветер был на той стороне земли, он был и здесь. Вы что, с ума сошли? Здесь же будет жуткий сквозняк. Это вредно для организма. Немедленно вылезайте. Савунья, будь другом, не мешай. Подвергать здоровье опасности не позволю. И тут случилось просто какое-то чудо. Небо
во всем, вероятно, согласная с Савуней, мгновенно затянулась тучами и тоже погрозила громом и молниями. И вдобавок залила яму струей дождя. Мистика мелькнула в голове у ежика, и он опасливо поглядел на небо. Но в этот момент прямо на глазах начали осыпаться стенки колодца, и друзья без малейшего сожаления и с огромной скоростью эвакуировались из него. А ветер ты вызывать умеешь? Не знаю, надо попробовать. Савунья была поражена своей внезапно проснувшейся внутренней силой. Но попробовать природные способности Савуньи так и не удалось, потому как снова появился Пин с гениальным изобретением номер 55. Солнечная батарейка добывает электричество не из ветра, а из солнца. Пин облокотился на изобретение, и его ударило током. Плохой механик. Крош расхотел знакомиться с изобретением номер 55. Лампочки должны гореть, когда темно, а не когда светит солнце. Крош пытался направить энергию пингвина в несколько более разумном направлении. В ответ на это Пин вытащил из своей головы копилки свеженькую и простенькую идею. Надо использовать какой-нибудь ночной источник энергии. Ночью все должны спать. Может, все и должны, но не все могут. Особенно, когда рядом с вашим домиком берлога, так сказать, Копатыча. И этот медведь так храпит, что у меня стены шатаются. Кто-кто, а ежик знал, где водится ночной источник энергии. Никто не умел спать так громко, как Копатыч. Он храпел, как два тракторных двигателя, поставленные на один детский велосипед. А ежик был весь такой чуткий. Особенно чутким у него был слух. Из-за храпа Копатыча ежику удавалось заснуть в среднем только каждую вторую ночь. Компрессия! Это же мощный источник энергии! Между тем, пока они наводили порядок, изобретали, копали, грозились и мокли под дождем, наступила ночь. Самое время было проведать Копатыча для следующего эксперимента. И, прихватив с собой изобретение номер 54, друзья побежали к нему. Подбежав к дому Копатыча, они установили ветродуйный агрегат прямо перед окном. И что вы думаете? Горит! Компрессия! Работает. Храп затих. Что такое? Что за свет? Копатыч, Спи! И Копатыч, сладко причмокивая, захрапел снова. А команда экспериментаторов сидела под неровно горящей лампочкой и радостно молчала. А ежик все старался понять, заснет он сегодня или нет.